Давайте попробуем без говна начать. Да не могла она туда пойти. Повело! Древо. Здорово. Не Привет. виделись. С вами никогда. Не слышались. Я Саша. Очень приятно. Спасибо, что позвал. Куда? На К себе этот- домой. На этот спид-дейтинг. Санек живет у Линча в комнате, в красной. Ты, кстати, похож на персонажа Линча немножко. Я тоже думала о том, что Саню как будто выдумали. Когда я просыпаюсь, думаю, мне это приснилось. Ну, он Нет, реально... вы путаете, это Приднестровье, откуда я родом выдумали. Ну, ты так живешь свою жизнь, как будто ты персонаж сериала. Мне кажется, так и надо жить свою жизнь. Как будто ты персонаж. Один вопрос. Слово. Такого. Так, Где мы сидим? где мы сидим? Что происходит сейчас? В чистилище такое ощущение. Ты на приеме? Да, явно. Мы здесь комиссия. Меня сейчас что-то будут спрашивать, но я не готов. Сижу, потею, пиздец. Мгм. Пытаюсь понять. Ты не волнуйся, мы тебя чуть позже спросим все. Все, отлично. У тебя есть минут 10, чтобы подготовиться. Добро. Блин, насчет потея. Вот у меня есть такая тема. И, ну, это одно из самых мерзких ощущений в жизни. Так. Это когда ты вот принимаешь душ и захотелось покакать. И ты вот мокрый должен идти либо свое полотенце тратить. Ну, а там есть же ресурс, да, на одно вытирание, оно станет мокрое. Так. И протухшим будешь уже потом пахнуть, да? Если Ну, мокрым? как-то оно что-то будет уже не так. М. Либо идти мокрым, кажется, ну, нормально. Но когда ты садишься, вот этот баланс неуверенный, как будто у тебя жопа как-то так ну, Скользит. скользит, Холодно еще, когда выходишь из душа. Еще Не, идти я парю неприятно. сильно. Я сильно парю. Что, во всем душе Может, жарко? ты поэтому и Конечно, срать во хочешь? всей Если- квартире жарко. Может, ты поэтому во время души и хочешь срать, что ты так У меня- сильно распариваешься как-то? А вы знаете, почему любят проституток? Не, я не знаю. Это. Нет, в баню. Нет, в бане есть такая тема, как анальный секс. Именно в бане? Нет, ну как... Класс. 2 секунды мы снимаем Отличное подкаст. предназначение для анального... Ой, отличное место для анального секса — это баня, потому что... Отличное предназначение для бани, анальный секс, ты хочешь сказать? Хотел же по-другому совсем сказать, но Так. я сказал, как было. Так. Потому что там, типа, вот мышцы распариваются, но это мягенькие ткани все. М. И поэтому там вот перед Поэтому- первым разом особенно вообще в баньку сходить. Поэтому ты и не женишься, правильно? я понимаю? Потому что рассказываю этот факт на первом свидании и все. Слушай, ты знаешь, что в бане анальный секс? Во! Блин, Ты слушай, их еще и показываешь. почему не любят проституток? Или за что любят проституток? Ну, это в спросил? бане я имел в виду почему-то. И вот А, и ты потом я сам не понял, ответил на кстати, свой не вопрос? понимаю, да, вот вы понимаете, почему именно вот в баню надо прям приглашать вот этих девушек? Это у тебя тоже распариваются твои ткани мягкие? И как-то у тебя там приливает кровь, вот тут начинает играть. Почему в бане? Потому что вы чистые там. И Потому хотите что грязного проститут- чего-то Нет, прям. потому что проститутки чистые там. Все бактерии, да? Прижучены в баньке. Да, они их варят там. Вот. Вареные проститутки. Пропаренные. А у вас есть что-то вот столь же мерзкое, как какать мокрым? Блин, мне пока ноль попаданий в какие-то темы. Да. Я не могу вообще Сань, никуда подключиться. Беру свои слова назад, ты не персонаж Линча, я из Балабанов, зеленого слоника да. сказал. Балабан. Я просто, вот я искренне не могу вспомнить ситуацию, чтобы мне пришлось скакать мокрой. Ну, типа, Нет, он сказал мокро какать. подожди. Вот это вообще меня зацепило. В душе, когда вот прям стоишь. И какаешь в душе? Нет, Саш, не было такого, знаешь ли, у меня. в моей Ну, там жизни. как водичка сразу такой чук-чук-чук и ушло. Во. Что вы вот не любите по ощущениям каким-то внутренним? Вот. Я еще не люблю, когда мне в пупке ковыряются. У меня прям вот В Блин, душе тоже? ощущение, что он развяжется. Вот это байка а зачем тебе в какая-то. пупке кто-то ковыряется, Санек? Ну, А есть такие приколы. А зачем мне в жопу девушки пальцы суют? Я не понимаю, что с тобой Саш, происходит. Все, А что зачем ты тебе девушки в жопу пальцы? А им суют? интересно почему-то. Все, что ты Как я перечислил. брыкаюсь. Так. Я сильно брыкаюсь. А я там спрятал ключ От дома. от наручников. Где я, да.
Блин, я до сих пор пытаюсь представить, что значит мокро покакать. Мокрым. Мокрым покакать. покакать. Да. Так. Что же представлять? Ты в душе и захотел сильно, и ты думаешь, не домой же я. И вот выйду, вытрусь и покакаю, с грязной жопы куда-то пойду. Это вообще бред. Но это ноль полезного. Я моюсь только, чтобы жопу помыть в основном. Ну, честно. А так получается, ты вышел, и полотенце не хочется, опять же, расходовать. Потому что оно одноразовое. Ну, даже если многоразовое, вот оно мокрое будет потом. Мокро какать. Саша, я резко понял, что люблю тебя. А я резко Покакаем поняла, что я вместе. наоборот. Что я не хочу с вами общаться. Я прям сидела об этом думала. Блин, знаешь, что в душе вспомнил? Сиськи. Извините. Что? Я вот сейчас расстался с девушкой, но мы еще живем вместе месяц. И я начал в душе, вот когда долго моюсь, начал какие-то странные звуки издавать. Вот закидываю ее будущему парню какие-то приколы. И потом веду себя, как будто все мужчины так делают. И вот на протяжении 7 лет так делал. Я представляю, что странные звуки это типа... Да, малышка. Она уже спит 100%. Не переживай. Да, малышка, да. А на самом деле Я Рифат уже стоит скоро. в душе такой... Блин, вообще примерно так и происходит. Где, какие звуки ты издавал? Ну, Санек показал примерно Не, правильно. покажи ты. Еще, не, я, как правило... А я неправильно? Еще... Правильно, правильно. Здесь что не сделай правильно. Простите, а покажи ты. Я не... Да даже лучше. Куски диалогов еще вставляю каких-то. Бабки, сука, бабки! Не-не-не. Блин, сейчас вот я сегодня что-то пробовал. Да не Пробовала. любит Да не могла она она туда, тебя. вот не могла она туда пойти. Вот это. Да не могла она туда пойти. Вот так я громко сказал из души. Блин, мне так жаль ее. Кого? Ее даже не существует, да? Ты даже просто... Было бы круче так, да. Блин, ладно. А может быть, что-то эдакое еще придумаешь? А какие-то еще приколы надо начать делать. Мы где сейчас? Да у Линча, ебаный рот. Сколько можно Да спрашивать? у Линча? Это приложение. Да. О, это название для нашего канала. Даулинча. Берем? Да, отлично. Даулинча. Даулинча. Да у Линча, да у Нолана. Роберт Даулинча младший. Ну, Давайте- это уже хуйня. Это Это уже хуйня всегда. полная, да, Катя. Извини, это, конечно, Не, не всегда Даулинч. Роберт Дауни младший, это уже хуйня. А, Даулинча я придумал, ёпта. Не, Всё я имею в виду- нормально с не, Даулинча, я имею в виду, да, что это, берем. знаете, как сын, типа, какого-то актера, он уже такой, типа, вот младший, это всегда хуйня. Роберт Дауни младший, ты знаешь батю его? Нет, ну тоже младший звучит, ну, блядь, малой. И я, Малый. Саша Стук младший. Ну, ты же сам говорил, пока батю не убьешь, ты не станешь крутым. Александром не стану. Нет, пока батя не умрет, Да. типа, ты не станешь главным Я не стукалом. стану Александром. Это да. в Приднестровье, в кодексе. И он меня выдворил, ну просто невозможно было жить в Приднестровье. Они все Саньки. Да, у меня батя Санек, дед Санек, и типа я куда ни прихожу, и говорят, это Сашок, Сашуля, Сашандрянский, Сосуля. Сосуля, вообще что угодно, Сынок. только не Александр, никогда не было. Сынок ебаный. Да, Санчоу, Сандрес, Санцаныч, Сампаныч, пельмень, как хочешь. Мгм. Ну, мне нельзя было стать серьезным человеком. И вот мне пришлось уехать за 3-9 земель мокрым. И тут организовать свое саньковское имя. Блин, я с Саньком всегда веду 5 веток диалога одновременно. У меня такое ощущение. Есть. Я... Древо. Блин, прости, реально. Я Я не еще 3 со поспеваю. вчера держу всегда. Да. Так всегда так. Да. Еще бывает, проверяешь телефон, когда с ним сидишь, А бывает, что он говоришь, тебе он уже написал. уехал и тебе написал это. Да, блядь. Фух, так, поехали. Волшебный Не, ну Санек. согласись, О-о-о. Волшебный Санек.
Он здесь, он так классно. Нет. И он Здесь все это- смог. Я говорю, нет, там было в рифму, он так плохо, но не И он хотела все это смог, говорить. говори, и это будет отсылочка на смог. Он здесь, он так смог. Работаем. Блин. Так вот, согласись, ему пошло бы в костюме, в туфлях выступать. Согласись. Александром, если он будет Стукаловым. Я соглашаюсь с тобой. Новый стиль. Никакой Да, альтернативщины. Выходишь и говоришь. Молодец. Женщина. Женщина, говорю. Нет, про герцога. Про герцога говорю. Можешь про герцога рассказать сейчас? Да. Давай. Вон в ту камеру Что работает. делать? Мы для этого тебя не писали. Запишите, Санька. Что делать, если у вас выпал герцог из кармана? Что? Подобрать. Не было. Сынок ебаный. Я так и думала. Я так и думала. Это же так логично. Если герцог выпал, надо его подобрать. Блин, чел, я смотрю на тебя, и я боюсь представить, что со мной будет через 2,5 года комедии. Посмотри на меня, это через 3,5. У тебя будут сиськи, Рифат. Меньше, чем через 2,5. Ты думаешь, Саня, зачем этим занимается? Ему год остался до сисек. Все, я буду мокро срать. Вот это. Срать мокрым, ребят. Какой же ты молоденький, глупый. Реально. О, боже мой. Перезапишем это все. Ребят, вы знаете, что успех в этом подкасте я обеспечил себе уже очень давно. Ты вот это... Прикольно, да, что этого не будет слышно в петличках? Вот это прикол настоящий. Мне чисто вас расколоть. И мы еще скидываться должны в эту съемку. Да? Прикол придумал. Вот придешь принес, а что? Я еще уверена, что Класс, он сам записал свой пердеж сегодня. В туалете, пока девушку там разыгрывал. Записал Не, пердеж. ну фишечка нужна какая-то. Да, я не смог найти в интернете звук пердежа, пришлось записывать. Там надо было заплатить 50 рублей. Ради прикола, даже не буду. Кстати, ты можешь продать свой пердеж. Ты думал об этом? За 50 рублей кому-нибудь. Ну, 10 человечков по 50 рублей. Ты это разойдется. Сань, Не, мне в пакетиках. есть неплохой звук пердежа, Мне в пакетиках запах нужен. есть даже мокрый. Мокрым. Кстати, мужики. А, вот ты не думал стать актером озвучки? Не, у меня не очень красивый голос. А А пердеж? ну-ка сделай красиво. А пердеж у тебя какой? Скажи. Красивый. Ну вот. Мокрый. Ну сделай, ну сделай. Я тебе не предлагаю. Добрый вечер. Стоп. Ты же проститутку отыграл? Еще раз, Саня, я не кто предлагала любит ему голосом озвучивать. Сексы. Секса и пердеж. Сексы. Вы слышали что-нибудь про крик Вильгельма? Да. Вот он же, вот такой Что? пердеж создать, пердеж Рифата, чтобы... Крик Вильгельма. Да, не слышал никогда, звуковой эффект. Есть база звуковых эффектов, да-да-да. Человек как орет. Вот когда всегда происходят драки, везде в Голливуде вставляют звук Вильгельма. Это типа уже внутряк у них голливудский. И вот я по твоей схеме должен пердеж такой создать, который во все фильмы будут потом вставлять. Добрый вечер. Добро пожаловать на нашем подкасте без названия. Пока что. Даун Линч же. Да блядь! Бля, просто пиздиться начал. Здорово. Ну давай, блядь, взялся, ну продолжай нахуй. Да, вот что ты все время думаешь, тебя поддержать должны на каждом этом? Справляйся Это давай как у сам. Лысяки, чувак, который всегда должен заканчивать. Если ты показал какой-то жест, тебе придется до конца его Так показать. сделать в конце? Нет, тебе придется додрочить до конца. Да, конечно, чтобы он кончил. А. Ну, да. Так что давай, если ты начал, то поехали. Саш, вот, блин, прости, третий раз уже всплывает эта тема. Почему тебе суют палец в задницу девушки? Подскажи. Я мне. смешно брыкаюсь. Ну реально, я прям так
угораю, там падаю на Блин, пол. вот, кстати, я вам могу рассказать отдуваюсь. один секрет. И самое главное, что легитимно можно ударить незаметно. Легально или легитимно, я не знаю. Вряд ли легитимно, скорее легально. То есть ты вот так вот, ты говоришь, Ну, то есть засунь меня мне в палец в любом- задницу. В суде оправдают. Если я приду, скажу, что вы убили ее. Блин. Ну, легнул случайно. Все, ладно. Какой секрет, Катя? Мне интересно. Почему вы хотите совать пальцы в жопу? Нет, почему Саша все сует пальцы в жопу? Давай. Ну вот, мне пришлось пожить. Закладку ищут. Да не, мне уже тоже мой прикол не хочется Я рассказывать. понимаю. Нахуй мне это все надо. Мне кажется, просто Саша напрашивается на это сам. Вот. Напрашивается на палец в задницу? Да. Это какой-то определенный вид у человека должен быть, по которому ты Нет, Ну вот прям я- прошу, я прям говорю, сунь-ка палец в жопу. Я просто вот так начинаю получилось, так брыкаться. получилось. Я какое-то время пожила у Санька, и я домой захожу, он стоит вот в этой позе, и вот прям такой, и вот туда прям лазером светит. И На входе. Да, и на штанах нет ровного. да, вот реально. И он вот так стоит, такой типа... Я С застрял, мешком, я да, застрял. говорит, ничего не вижу, кто там пришел. Только не суйте пальцы, только, пожалуйста, не суйте. Я так смешно брыкаюсь. А как первый раз ты засунул палец в задницу себе? Мне еще ни одного пальца, поэтому это все и... Юмор? Нет, ни одного пальца еще не было в жопе, уже сильно брыкаюсь. Я мощный чел, ты не видишь? Я вас двоих, блядь, вот так уебу и в стенку кину. Да ты уж попробовал, да. Если только попробуйте мне пальчик. Вот такая вот... А тебе прямо здесь пупок, попа, вообще никуда тебе нельзя совать ничего. Да как-то мне неприятно, да, Да что реально. ты за друг тогда? Да вообще некрасиво, Сань. Мгм. Расчехляй-ка. Ни пупок, вообще ничего. Такой недотрога. Хи-хи-хи, и ничего мне не засунете. Не, ну... Не, ну ты прям считаешь, что это нормальная позиция. То есть ты сам кому-то напихиваешь, а тебе ничего засунуть нельзя. Это тоже подробности вашей жизни? Нет, ну ты, совместные? при чем здесь я вообще? Ну, ты же ну я же догадываюсь, что Саня что-то куда-то засовывал. Пока ты спала или что? Сексы. Пока ты спала. Хи-хи-хи-хи-хи-хи. Ты хочешь прикол расчехлить? Расчехляй-ка. Ну, не прикол, да, прикол. Давай. Ну, короче, любите хоккей? Я Все, люблю- чуваки, придумал заход. Хоккей. Делаем. Мужики эти, да. И шайба такая большая. Вот она мне в пизду залетела. Так ты хотел, чтобы мы отреагировали. Давайте попробуем без говна начать. Блин, Катя, У мне Кати на кажется, пизде стоит вратарь. очень смешно, да. Ну вы тоже нахуй меня с ума не сводите тут. Говоришь хоккей. Да. Окей. Так, а почему ты спрашиваешь? Ты любишь хоккей? Я любил до одного момента. Пока тебе не скажут, что ты похож на вот из этих мультиков про хоккей, чувачка. С красным носом. А ты реально с красным носом. С 7 лет с усами. Тебя так и нарисовали сразу. Нет, я встретил чувака, вот так у него был шрам, вот так вот, на все лицо, вот так, и губы порванные. Вот мне 10 лет, и ему 10 лет. И у него вот такой шрам на все лицо. Но ему 10 лет в колонии строгого режима, поэтому это... И я потом спрашиваю, так вот у друга спрашиваю, а что с ним случилось? Да? Да, он говорит, мы играли с ним в хоккей, на перегонки гнались за шайбой, я подскользнулся и въехал ему коньком в лицо. И вот после этого я не люблю хоккей. Вы Потому любите что видел, хоккей? типа, этого чувачка с лицом размазанным. А да? откуда морепродукты на хоккейном матче? Давай, Санек, Откуда? объясни прикол. Ну, морской конек, типа. Блять. Блин, я на самом деле в детстве любила хоккей. Да, я тоже. Я никогда не люблю. Я люблю только драки там 10. И то как-то непонятные драки. Там до чего длится драка? Пока кто-то не упадет на лед. Не упадет на лед. Да, Зачем когда они кто-то падают? падают. Зачем А? они хватают друг друга? Надо только дубасить же.
А не хватает, чтобы ты не мог меня ударить. Вот попробуй меня ударить левой рукой. Хорошо. Я любил хоккей. Не, Я конечно. тебе говорю. Хоккей, да? Лизал где вещи в детстве? О, да, пару раз. Так, заготовленный ответ явно. Нет. И реально, один раз лизнул, у нас были во дворе, вот Т-образно, как их вешают белье, знаете, во дворе всегда? Да. Т-образное. Вот я ее почему-то зимой лизнул. Мгм. И прям примерз и отодрал с говном. Пиздец. У тебя тоже кровь шла, да? Да. Ну, первый раз всегда идет. А вы не замечали, что бы у тебя не случилось в детстве Раз. стрёмное, если ты прям не умер сразу, то вряд ли ты родителям расскажешь. Ну, то есть, например, я один раз перелазил через забор, невысокий, вот ниже, чем этот стол. Я малюсенький тоже, и он еще в 2 раза ниже, чем стол. Это что за И возраст? лето, я в шортиках, в новеньких, красивых шортиках, перелажу через него, он ржавенький. Мгм. И там вот так штырь торчит, и Мгм. я не удержал ногу. Блин, если ты сейчас скажешь и случайно очком на него сел, Я был мокрый. Мокрым. Я подскользнулся После бани. Распаренный. с дренюшками. Нет. И я как-то не удержал ногу, и у меня ляжка вот в такой штырь туповатый, не то, что он острый был, Мгм. просто в туповатый так зашла, вышла, я увидел жир свой М. в детстве и порвал шорты. И я родителям ничего не сказал, ходил так жиром наперевес здесь. Пару дней, и вот у меня шрам. Ну как пару дней, сколько ты А. там ходил? Да ты что? Да, я вот С такой, да, жиром? говорите. Нет, я не понял, как висит жир. Когда Не его висит, Я протыкаешь тоже об жиром. этом думала. Не висит. Он вот так вот был чуть-чуть красный в крови и белый, вот прямо видно было вот такие белые. Ой, я не знаю, это как комки, как-то вот странная текстура такая невероятная. Это яйца, может, твои были. Давайте попробуем без говна начать. Я еще вспомнил. С ногой тоже. Выпал снег. Мы вот так собрали маленькую горку. Малюсенькую, реально. И себя- Чел, это Новый год, 5 утра, я с дядей сижу своим. Еще вспомнил. Зима, Навалило. выпал снег, Белым-бело. я выхожу. Чуть повело. И я. Я вправо. Говорю, нет. И я рюмочку дал. Фух. Тишина. Нет, нам лет по 12, выпал снег, и мы решили, короче, попрыгать с Араев. Что-то Ага, навалили себе сугроб. горку, да. И я первый, хоп, прыгаю. А! Что-то случилось. А там кто-то в снегу. Или что? Это ты Нет, это кричал я кричал. Захотела. в полете? Нет, я прыгал, и она так вывалилась просто как по инерции. Реально, а почему так она не выпадает? По инерции, да, если она там в жопе уже? Да. Ты прыгаешь? Ну, у кого-то выпадает точно. Блин, странно. Кстати, а вот я думал всегда, если Тогда бы в лифте был опаздывай всем ездить. ты совокупляешься в попу, да? У тебя потом... Совокупляешься. Тебе потом типа не тяжелее придерживать это все? Потому что мне иногда и так с моим микроочком очень тяжело держать. Микроочку. Реально, я один раз не удержал. Но это другая история. Микроочко — это когда микрозайм набрал. Я в микроочке. И такой. Нет, я прыгаю, я понимаю, что что-то с ногой случилось. Мне надо с батей ехать помогать ему в частный дом. Я думаю, пойду до друга, у него никого нет дома. Сексы. Поставлю ногу под холодную воду. Мы приходим, я ставлю под холодную ногу, мне пиздецки болит просто нога. Я думаю, наверное, надо под горячую успокоить ее. Я включаю горячую. Понимаю, что еще больше болит. Обратно включаю холодную. И так я делал несколько раз. И то есть у меня Пытался, была да. трещина в кости. О. И я его так расширял и сужал. И потом я понимаю, я не могу идти уже помогать бате. И думаю, плевать, а уже где-то часа полтора прошло, он меня искал, я выхожу, он еще жестко злой. Я говорю, что-то я не могу идти. Он говорит,
И такой, ай, ладно. Блять, я сейчас, знаешь, что Ладно, говорит, идем к врачу. я сейчас переживаю, что Санек только что на крыльце башкой стукнулся, и он сейчас такой: ребят, я вот там деревяшку нашел, я сейчас придерживаю. Вот тут у меня огромная... Вот, смотрите, отрываюсь. такой, ой. Я вот сейчас сижу, пока с вами записываю, там кровь хлещет. Блин, и чё? Потом? Ничего, поехали, сделали снимок, там трещина, 2 месяца лежал, бросил плавание, растолстел, и вот он результат. Алкоголь. Алкоголь, да, примерно в те годы все так там началось. Какать мокрым. Прыжок, да, в никуда. Просто я последние 2 минуты правда думаю, что Сколько ты какой-то... Что происходит? Они начали собираться уходить, я решила спросить, сколько минут прошло. Ничего себе. Обалдеть. Посередине предложения моего? Ничего страшного. Странно, что Да. выебываются Канада и Россия хоккеем, потому что во всем остальном мире вообще плевать на хоккей. Блин. Ну, типа, они такие, мы максимально уехали от холода. Ну, то есть, люди же с эволюции выбирали, такие, не, я хочу потеплее, и уезжали. Не, это неправда. Прям не хотели. Не, я не про 100% это. кто-то из теплых краев уходил в холодный, они говорят, да идите сами туда, я не пойду. Не, я про то, что хоккей популярная очень сильная игра. В России, в В Канаде. Скандинавии, Но только все А, Швеции, Норвегии. Сейчас же Так был- это всё щас холодные есть страны. кубок. Да, а Да. ты про это говоришь? Да, Прости, да, чтоб да. Так это тёплых на не севере популярный хочется хоккей. драться, реально. Мне кажется, еще людям. Как это? Агрессию проявлять. Мне кажется, это из-за льда. Вам так не кажется? И героина. Я еще слышал, что на это? севере, да, любят хоккей и героин. Вот почему-то, например, в Мурманске самый большой процент. Ну, Нижневартовский радио тоже любит героин достаточно. Вот, это какая-то прикол скандинавских, вот северных. И в Норвегии тоже любят чуть героин. Да? Ну, там грустно достаточно. Я не понимаю, как я без героина бы ходила на уроки. Блин, чел, ты послан мне во испытание. Я понял, Бог. Ты делай, как я, просто не обращай внимания полностью. Да это невозможно. В смысле, Кать, просто понимаешь? сидишь и не обращаешь внимания. Мне- Это дьявол только что с тобой поздоровался. Ох. Вот что я хотел сказать. Да, давай, пожалуйста, вернемся к этому. Хоккей, он на льду же Да, все верно. и не в меду. Блять. Да. Что ты хочешь мне сказать? Давай ты доведешь свою мысль до конца. Мы ничего с этим... Вот объясни. Не в меду. Вот не в Блять, у меду. тебя смех еще типичный. Ну, у тебя дядя мой, блядь, чисто. И так Ай, сказать, не в меду! блин, я что-то потею. Я пропотел. Да это тубер, чел. И на виду все, да, правильно? И я как подойду. И Я- уебу. Все. Я бы хотел какой-то разгон еще, может, постфинальный. Быстро я бы раскидал его и да и пошел. На, разгони, сынок.